Шалуны под звездным... Шалуны под звездным абажуром озарял уснувший городок. Шли, смеясь по набережной хмурый парень со спортивной фигурой девчонка, тонкий стебелек. Видно, распалясь от разговора, парень, между прочим, рассказал, как однажды в бурю, в непогоду он морской залив переплывал, как боролся с дьявольским течением, как стреляла молния в глаза, и она смотрела с восхищением в тихие горящие глаза. Потом, смеясь, сказала тихо: «Знаешь, я бы так, наверное, не смогла. Знаешь, я ужасная трусиха, никогда бы в грозу не поплыла». Парень улыбнулся снисходительно, притянул девчонку не спеша и сказал: «Ты просто восхитительна, ах ты воробьиная душа». Подбородок ей приподнял и поцеловал. Качался мост, ветер пел, и для нее сегодня вечер был из музыки и звезд. А когда, пройдя полоску света, в тень акаций пламенных зашли два плечистых черных силуэта, выросли вдруг как из-под земли, старший молвил: «Эй, цыпленки, путь закрыт, никаких гвоздей, кольца, серьги, часики, деньжонки, все, что есть, на бочку и живей». А другой, пуская дым в усы, наблюдал, как от волнения бурый парень со спортивной фигурой стал спеша отстегивать часы. И довольный, видимо, успехом, рыжеусый крикнул: «Эй, коза, что надулась?» И берет со смехом натянул девчонке на глаза. Дальше было все как взрыв гранаты. Девушка беретик соврала со словами: «Мразь, фашист проклятый!» Как огнем детину обожгла. «Молодежь пугаешь! Врешь, подонок! Ты же враг! Ты кровь людскую пьешь!» Голос рвется ярости на звонок. «Нож в кармане! А мне плевать на нож! За убийство стенка ожидает! Ну а коль от раны упаду, знай ты! Выживу! Узнаю, где б ты ни был! Все равно найду». И в глаза взглянула твердо. Тот смутился: «Да ладно, тише, гром». А другой сказал: «Да ну их к черту». И фигуры скрылись за углом. Где без слов по набережной хмурой шли чуть слышно гравием шурша парень со спортивной фигурой и девчонка, тонкая натура, трус и воробьин.